видим всех, и кто в какой беде, и 1000 советов миг находим. В чужой душе мы как в своей среде, в свою же даже в гости не заходим. Это лето, яркие рассветы, ласковое солнце и морской прибой. Это лето, сохраним в сердце, навсегда запомним эти дни с тобой. Всем привет! Воскресенье, 25 мая. Выходим на линию. Вторая смена из моего челленджа без выходных. Я на мойке. Машину помыл. Красоту навел. Все чистенько, аккуратненько. Классно. Сейчас демоны засрут. Хотя сегодня с работы, я думаю, будет туго. Ну да поглядим. Не теряем ни минуты. Едем сразу предел МКАД. Потому что с моей деревни в воскресенье навряд ли пока плюсу я куда-либо уеду. Сейчас сидят, наверное, все дома. Завтра на работу. Ну, может, какая-нибудь Фрося. Поехали, съездим, куда-нибудь погуляем. Ты чё, старая, шалела завтра на работу? Какой нахер гулять? Сидеть дома. Вот они и сидят дома. Поедем в предел МКАД, будем там испытывать свою удачу. Ребята, если вы ИП или сам занят, и вы хотите работать такси, я вам рекомендую Эксперт Парк. Возможно, вы меня спросите, я же сам занятый, ИПшник, я могу напрямую работать с Яндексом. Зачем мне твой парк? Я вам отвечу. Первый плюс сотрудничества с Эксперт Парк. Вы всегда можете отключить оплату наличными. Эксперт Парк вам уберет оплату наличными. Второй плюс. Комиссия парка для вас будет составлять всего лишь 65 рублей в сутки. И комиссия будет с вас списываться именно в тот день, когда вы будете выходить на линию и зарабатывать. Третий плюс. Выводы денежных средств на любые карты доверенных людей. То есть, если у вас есть долговые обязательства и у вас арестованы счета, вы можете спокойно работать под своим ИП, либо как сам занятый, сотрудничая с Эксперт Парка, и будете зарабатывать денежные средства, выводить денежные средства на любые карты своих доверенных лиц. Четвертый плюс. При подключении вы получите 10 баллов приоритета при раздаче заказов. Поверьте, заказов будет больше. И, разумеется, пятый плюс. Приведи друга, ИП или сам занятого и получи бонус в размере 1500 рублей. Количество приведенных друзей не ограничено. Ребят, честно вам скажу, я сам много лет сотрудничаю с Эксперт Парком. Я нашим сотрудничеством очень доволен. Также Эксперт Парк поможет вам с открытием ИП, с разрешающей документацией. Вас не оставят в беде, все пройдет легко и быстро. Подключайтесь к Эксперт Парк, зарабатывайте с удовольствием вместе с легальным, надежным партнером. С первым заказом уехал в Перебзделкино со своей деревни. Сейчас прилетел второй, 6-я Лазинки. С храма или откуда? Не знаю откуда. Но коэффициент был КЭФ плюс платная подача 50 рублей. Аж целых 50 рублей. Блин, я не знаю, выдержу, нет, у меня что-то ни настроения нету, ни хера, ничего. Все отдыхают, а я как мудозвон попёрся работать. Жизнь прекрасна, если не вспоминать о прошлом и не думать о будущем. Пешка.
единственная фигура в шахматах, которая имеет большую цель. И только она может стать тем, кем захочет. До клумбы. А где здесь клумба? До конца направо, никуда не сворачивать, до клумбы. И интернет нет, идет подключение. А вот она. 30 минут. Ну, поменьше ехали, 28. Я пока чемоданы помог дедушке с бабушкой вытащить. Там санаторий. Перебезделки на санаторий кардиологический. У кого проблемы с сердцем, там им подшаманивают здоровье. Чуть-чуть. Короче, такие вот пироги. Второй заказ закрыли. Осталось еще 13. Сегодня в планах сделать 15 заказов. Не знаю, получится, нет. Но есть такие планы. Сейчас я порядок наведу. Кресло подвину, а то неудобно туда тянуться. Надо вперед его. Даже дедушка, он не любит сзади ездить. Он сразу прям как капитан вперед полез. На мостик, так сказать. Ух ты, ёкарно. Вот нахрена мне камера, ребят. Я чуть столб не поцеловал. Там просто бабушка шла со своими этими палками скандинавской ходьбой. Вот столб видно. Вот нахера мне камера? Почему я никогда не смотрю в эти камеры, а? Вот барана кусок. Сделали все что угодно. Те передние, задние, боковые, блин. Нет, я еду в столб, а? Да я за бабушкой наблюдал, чтобы ее не задеть, блин. Идет со своими палочками. Ладно, все, наводим порядок и продолжаем работать. Сейчас тетю вез, третий заказ, кажется. Ну да, что-то как-то сегодня все долго очень. Вот. Но с Раменок сюда, на Варшавку, на Артековскую, парикмахерскую. Вот такая дама в теле. Ну, я бы вам показал видео, вон, ну, не хочу нахрен перекидывать. Что так всю дорогу поболтали, блин, там за врачей, потому что у нее кашель забивал. Она говорит, я только переболела, вот сухой кашель остался. Я говорю, да у меня такая же херня там по осени. Ну и про врачей разговор зашел, то, что там сидят, блядь, телефон откроют и выискивают диагноз, что с тобой может быть, по твоим симптомам, по твоим рассказам, что тебя беспокоит. Вот, и что-то так заговорились, привез ее там, закрыл, она мне 1,5 сует, блин. А я смотрю, а там оплата наличными 1346. Ну, вот, 154 рубля чаюхи отвалило мне. Говорю, хорошо так поболтали, посмеялись, блин. Довольная пошла, наверное, 5 поставить. Я ж прилежный ученик, блин. Правда, рейтинг 4,90. Ну, сколько людей, столько и мнений. Тут дохерища же недовольных жизнью, обиженных, блин. Вот они пробуют свой вот этот яд, блин, на нормальных людей перенести, чтобы другим типа плохо было. Только хер они угадали. Чем больше они другим гадят, тем больше они потопают в своем говне. Только дебилы этого не понимают. Подъезжаем на 4-й. Что-то езжу, клюю. Взял себе 5-шного кофейку. Приложуху выключил. Сейчас сгоняем на Газпром. Капнем 30 литров G-драйва. Тогда включимся. Продолжим работать. Кофейку как раз попью. Что-то как-то без настроения. А его нету. А где оно? Оно осталось в кровати, настроение мое. Я, походу, когда качан свой от подушки отдирал, настроение на подушке оставил. Надо будет домой вечером приехать поискать его нахрен. Ну там, конечно, оно найдется. Ни хрена себе, блин. Дома на диване сидеть, блин. Не мешки ворочать, блин. И не баранку крутить. На работе мечты. Что-то меня рубит жестко, блин, вообще. Да вчера поздно домой прикатили, где-то без 20 час. А я встал в 4. 4:30.
Сейчас погулял с любимкой, со своей собачкой. Пока там ролик попилил, посидел. Предыдущий, который вы уже видели. Да и все, собрался и пошел на эту обучую работу. Поэтому и рубит. Я в Одинцово, с Коломенской в Одинцово привез. 2 рубля грязью, чистыми там 1,5. 45 минут ехали. 37 километров. Сейчас скинул заказ с коэффициентом 1,53 с Маковского, дом 2. А куда? А хз. Соберись, тряпка. Сопли здесь распустил. Намотал сопли на кулак и работать нахрен. Сидит тут, скулит, рубит его, не рубит его. Охерел уж корень. Блин, да что там долбит-то, а? Что это такое? Со стороны левого колеса. Что там может? Вот что там может долбить, а? Ёпрст. Надо посмотреть. Это пыльник маленький, который нормально он его прикрутил. Может, этот пыльник стучит. Ой, блядь, это вонять едет. Да, надо сегодня подъехать, вывернуть колесо и посмотреть, как пыльник прикручен. Там болт большой. Может, он его не до конца, не крепко прикрутил, поэтому стук такой идет. Так-то вон я по этим езжу нормально, тишина. Надо будет глянуть. Вот с этого домика будем забирать. 30 минут. 1475. Ну что я вам могу сказать, ребятки? Все, смена закрыта. 14:03. 4,5 часа на линии. Что удалось заработать? 6962. Ну там меньше будет, сейчас комиссию вычтет. Меньше будет. Где-то 6,5 удалось заработать. 6500 за 4,5 часа. У меня еще громче этот стук стал. Тук-тук-тук-тук-тук. Сейчас я еду к дому. Я приехал к себе на район. С Одинцова прямо девушку привез на Лаптево. Мне тут до дома 3 минуты катить, 4 может. Пойду сейчас к дому. Сниму левое колесо. Ну, на донкрачу машину сниму левое колесо. И буду смотреть затяжку всех пыльников. Потому что у меня перед вторым ТО такая же херня была. Сейчас надо пристегнуться, ребятки, а то сейчас пищать будет. Вот перед вторым ТО тоже такой же стук был. Я думал, что за херня. Новый мужчина, да? Стучит так. Вот, я заехал к Мише. Он глянул, оказалось, защита долбит. Ну вот сейчас один в один такой же стук, и он как бы участился. То в редких случаях, а то участился. Надо, короче, лезть, смотреть все. Если сейчас ничего не найду, что там вдруг что-то откручено, то тогда нахрен надо Мише звонить, ехать в сервис будет. Пускай ищет, смотрит, что за херня. Так-то вот, смотрите, я по полицейским проезжаю, тишина вообще, вот. Тишина гробовая. Вот именно на каких-то небольших скоростях при трогании, когда двигатель наверх идет. Вот, и такой звук, как будто болт открутился и по резьбе там херачит так. Ну хер поймешь, как вам объяснять, короче. Ну вот сумма 6593. Вот. Вон, как показать, вон моя башенка стоит. Ну, я говорю, здесь 3 минуты езды. Так что на сегодня вторую смену мы закрываем. Надо лезть смотреть. Сейчас схожу домой, переоденусь и полезу с инструментами. Что найду, включусь тогда, покажу вам, если вдруг что обнаружу. Не обнаружу,
ну, тоже расскажу. Так что до включения настроение немного поднимается. Еду к подушке настроение забирать. Ну что, тут ремонт идет, шумно очень. Скинул я колесо, вот, я прям на асфальт ложусь, но я переоделся. Нашел я одну вещь, я думаю, из-за нее стук идет. Давай сейчас вам покажу, блядь. Вот, болт я открутил. Вот, видите? Так видно? Шайба под защиту ушла. Как мне в сервисе прикручивали, я не знаю защиту. Сейчас эту шайбу достану, перекручу по новой и надеюсь, это поможет. И с той стороны надо тоже как-то подлезть. Мне тоже кажется, там херня какая-то, вон там как отходит. Вот видно? Сейчас ближе. Вот она, за защиту ушла шайба. Из-за нее может быть стуки от защиты. А сейчас перекручиваем все и понаблюдаем. Все, я там все исправил. Закладную поправил, шайбу поправил, затянул, все нормально. С этой стороны посмотрел, с правой. Вроде все норм, но я сейчас лазю подтяну на крайняк и завтра будем проверять. Сегодня не поеду, потому что грязный, не хочу. Завтра проверим, но я думаю, будет тишина и сказка. Если будет тишина, ну я уверен, что будет тишина, впредь буду следить за этими в сервисе, как они закручивают защиту и все подобное. Да, ребят, я уж дома, концовку не стал писать. Грязный был. Вот, телефон не стал в руки брать, я сейчас снимаю на телефон. Проху он отдыхает, стоит, нафиг. Проху с собой таскать. Короче, левую сторону поправил, закладную поправил, шайбу вытащил, по новой затянул, все подтянул. Там правую сторону просто под машину залез и все там протянул. Шайба там вроде более-менее была. Но завтра проверим, но должна быть тишина. Но все, сел монтировать вам сегодняшний ролик. Выйдет он завтра. Так что всегда ваш, всегда на связи. Всем пока и большую удачи.